Ай. Ой. Ой. Ой, ненавижу хрусты. Ой, как неприятно, больно. Фу. Ну, с поддошечкой чуть-чуть получше, но все равно вот это еще... Ой. Ой, ничего нету, да? Видишь, как хорошо. Сейчас с тобой у нас будет самое интересное приключение. Приключения. Сейчас мы побываем у тебя в животе. Ого. Будет больно, но недолго. Хорошо. Я надеюсь. Тоже. У нас с тобой в животе живут две мышцы. Они зовутся, их даже 4. Одна зовется большая поясничная от позвонка, прилепится к ногам, и подвздошная. И вот сейчас мы с ними познакомимся. Знакомство, скорее всего, будет... Щекота. Хорошо. Пока так. Хорошо. А теперь давай поднимем коленочку. Какую? Ай. Вот эту. Вот вы знакомитесь с действием этой мышцы, барышня. Давайте. Я не могу что делать. Опускаем. Подержу. Все, давай. Угу. Ай, как дышать не могу. Можешь. А знаешь, почему такое ощущение? Почему? Потому что к одной из этих мышц крепится диафрагма. Ай, как будто кто-то во мне. Да, это мои пальцы. Неприятно. Угу. Смотри, важный момент. Когда мы поднимаем ножку, давай ее держать вот так. Вот в таком диапазоне. И В каком? не уводить ее внутрь, а ровненько. Ай. Вот, почувствовал, как она вытянулась, да? Ай, как неприятно, больно. Фу, какая боль Она неприятная. противная, я ее называю. Безумно. Да мерзкая такая. Все, ты теперь что умеешь, давай. Что у меня? Двигать ногой. А мне мешает рука. Это все правильно, это ограничение тебе. Вот. Все, я поняла. Мне надо ее двигать руку, нет? Нет. Угу, поняла. Мы с тобой вот этим займемся чуть попозже, когда надо будет ее вытянуть, эту мышцу. Болевые ощущения у нас с тобой. Вот хрустит, кстати, мой тазобедренный. Угу. Вот этот теперь почему-то. Да. Или у них. Какие ощущения болевые, да, очень. Их даже говорить не хочется. Легче становится? Сейчас я попробую расслабиться. Ты должна чувствовать, больно или нет. Больно, конечно. О чем речь? Ну, так же больно, как при начале? Еще хрустит. Угу. Подожди. Нет, не так уже больно. Подожди. Слышишь ли этот хруст? Конечно. Ай! Что у нас тут? Ай, как неприятно тоже. Ай, Как раз таки тянется, да? тянется сильно, да. Угу. Ай. Сейчас мы с тобой коленочку поднимаем, да? Вот так вот. А я мешаю. Давай. А я мешаю. Поднимай. Все, я поняла. Ай. Тяни. Расслабь. Угу. Расслабь. Расслабь. Все. Чуть пониже, да? Пошла. Ага. Тяни. Давай. Мне сейчас вот будет мозоль. Не будет. Расслабь. Угу. У меня кость прям острая. Ай. Ну, Ой, можно я почешу? конечно. Вот, почесаться захотелось, значит, спасться расправилась. Чурлась. Вся печаль человека в чем? Не знаю. В том, что он симметричный. С этой стороны сейчас оцени ощущения болевые такие же у нас. Ой, пальцы не имеют. На ноге. Да. Угу. Большой. Угу. Ну, то есть отдает туда. Угу. Давай, тогда пока что мы с тобой сделаем вот так. Положить, а? Болезнь.
мерзость какая. Да, вот все, мы ее поймали. И тебе только дышать надо. Дыши. Фу. Мерзко, безумно, мерзко. Мне как-то операцию делают. Ну, очень похоже. Подопытный кролик. Все, давай самостоятельно. Поднимай ножку. Ой, вот тут что-то тоже чувствую. Тут что-то тоже во мне. Давай я придержу, чтобы тебе поудобнее было. Поднимай. Насколько ограничения, да? Да. Я не знаю, почему так даже не думала об этом. Как будто там больше глубины, что ли, было. И вообще как будто все по-разному. Да. Как будто... Это сколиоз. Да? Вот так он работает. Во время сколиоза у тебя позвонки не только? Да, совершенно разные ощущения. Вообще как будто две разных стороны меня. Так-то не одинаковые. Так-то не одинаковые. Просто они чуть больше наклонены, чем другие. Ну, чувствую вот сейчас еще и спину, когда поднимаю ногу. В каком контексте? Болезненности? Не, просто напряжение. В животе ощущения поменялись? Поменялись, не больно. Все хорошо. Фу. Кстати, здесь щелчков не было. Да, это я перепутала, значит, походу. Угу. В сторону. Давай, что так же потянемся. Ай. Ой. Поднимаем ножку. Сопротивление. Тянем, да, тянем. Расслабим. Ой-ой-ой. Тянем. Ой. Расслабим. Ой. Ножки давай поставим так вместе. Ненавижу это. Что, уже было, да? Сжимай. Тяни. Ну, тяни. Да не спиной, рукой. Давай ножки. Куда тянуть-то? Вместе. Своди. Я боюсь. Чего? Щелчка этого. Ой. Ой, ничего нету, да? Видишь, как хорошо оказалось. Повезло, я аж потела. Тут просто жарко. Так, в принципе, очень даже мягко. Да? Да. Подыши. Ой. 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 Мерзость какая. Вот это надо продышать момент. Легче становится теперь. Сразу надо желудок. Какие-то нехорошие вещи вспоминаешь из жизни, да? Горечь. Горечь пошла? Не, просто неприятно так. Ай. Ты в животик можешь вдохнуть? В живот. Ай! Хорошо. Я сейчас стоп заговариваюсь. Я ушел, можешь попробовать. Растянем тебе большие грудные мышцы и будем тренироваться дышать в живот. Ну вот сейчас пытаюсь, что не получается. Ты дышишь в груди. Вот, сейчас была хорошая, отличная попытка. Разница пошла. Пока оставим. Как тебе сейчас будет ощущение? Сейчас хорошо. Ага. Вот смотри, дышать в живот. Выталкивай на вдохе. Расслабь животик. Зачем ты его напрягла? На вдохе выталкиваешь руку мою. На вдохе. Вот. Как-то тяжело, да? Непонятно, что происходит, да? Голова кружится.
Ты продышалась просто, это нормально. Грудной клеткой дышишь. Вдохни глубоко. Надуй живот. Втяни живот. Надуй. Не дыши, задержи дыхание. Надувается животик, потом расширяется грудная клеточка. Вот, расширилась. Хорошо. Давай посмотрим, что у нас с тобой. Все, можешь дышать, можешь не дышать. Мы зато чуть попозже вернемся. Мне интересно, что у нас вот здесь вот. Больно. Холодный пот. Ручки, кстати, остыли. Да. Вот эта мышца нам блокирует доступ Куда? к крови, к ручкам. Под ключичкой, вот в этой области находится артерия, венка и группа нервов. Чувствую. Ай, нервы, да. Пока не чувствуешь. Нет, уже ощущение в кончиках пальцев есть. Мега мерзко и неприятно. Ручку перед собой вытягиваешь и отводишь в сторону туда. Вот. Ага, давай. Мы сегодня почти в спортзале. Отводи, отводи, отводи. Вот. А, искры из глаз просто сыпется. ЛФК это равно юга или нет? Нет. Больше, наверное, все-таки китайский этот, как он называется, ты забыл. Цигун. Йога, она более специальная. Да, чтобы заниматься йогой, надо немножечко понимать в культуре. Ну нет, вот если, например, ходишь на тренировки по йоге, то есть это равно ЛФК? Это не равно ЛФК, это равно стретчинг. Обычно. Йога на этих, как там? Гамаках? На гамаках. Это все хороший ход. Да, это помогает. Но это, по большому счету, обычный стретчинг. Понятно. А вот цигун – это хорошая история. Хорошо, я взяла на заметку. Может, сделать руками. О, ненавижу хрусты. Ну так не было все. А потом хорошо. Ой, облегчение. Вот. Да. Вот это прям как будто прям какая-то не моя. Ну, если ты так вот сделаешь, то даже почувствуешь разницу. Ну да, вообще как будто что-то прям. Это какая-то вообще какая-то. Чините быстрее. Вот она. Это называется маленькая грудная мышца. Мышца сутулости. Ой-ой-ой-ой, сутулость, вроде Да. не страдаю. Да. А лопаточки седины сейчас у нас? Вот сейчас вот похоже, что вот, А не надо- страдает. Надо следить, чтобы сведены были, да? Да. Ай. Стало больнее, да? Он говорит, потому что она укороченная. Ай. Сегодня прям такая боль в основном очень противная. Такая прям отвращение прям. Эмоциональный план грудной клетки знаешь, за что отвечает? За что? За чувство любви. Ай. Если ты испытываешь такие ощущения, Что, у меня проблема? возможно, ты не чувствуешь себя любимой. Ай, еще началось толстикотерапия. Кстати говоря, даже по кинезиологии печень – это у нас чувство злости. Живот
это чувство обиды, досады. Ага. Тонкий кишечник, чувство недооцененности. Почки, страх. Ого. Если ты боишься непонятно чего, Ой, да нет. сходите, проверьте почки. Ой-ой-ой. Не отпускает? Нет. Легче не становится. О. Давай тогда мы с тобой поделаем вот так. Ай. Как у нас ощущение? Да мерзко. Что ты скажешь? Вы Тогда когда-нибудь придётся ещё. говорили, что мерзко на ваших сеансах? Люди плакали на моих сеансах, матерились на моих сеансах. Мне даже просили разработать прайс, в котором бы учитывалось удар по массажисту. Ого. Да. Интересно. Цена не устроила. Ой. Так, помнишь, да? Давай ручку перед собой. И отводи. Отпускаю. Ага. Так. И поднимаю, да? Да. Ай. Вот. Откуда, до куда? Вот так отпускаю? Прям до кушеточки, пока не упрешься. Ага. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Руки, честно, не имеют прям вот. Не имеют. Вот здесь мы с тобой сейчас освобождаем. Всего того, что А у вот нас... как относитесь к тому, что некоторые говорят, типа, у нас накопленные негативные эмоции, там, есть ли Есть воздействие психосоматики на тело, но оно заключается не в том, что вы что-то накопили, Ага. а в том, что у вас врубается определенная работа эндокринной системы. Любая негативная эмоция вырабатывает Это кортизол? кортизол и адреналин. Здравствуйте. То есть в коротких промежутках времени это прям полезно. Но если вы постоянно находитесь в этом состоянии, ваши депо истощаются. Ага, я поняла. Интересный факт. У мужчины действие кортизола как бы нейтрализуется тестостероном. У женщины нет. У женщины хорошими эмоциями, эндорфинчики и прочие вещи. Поэтому девочки любят стресс закушать чем-нибудь сладким. Это факт. Легче становится нам? Ну, как будто бы не особо. Я так и понял. Давай мы с тобой еще поработаем. После вот этих всех упражнений, потом такая, лежишь. Расслабляйся, прям. Расслабляйся. И вот сейчас, вот сюда мы волосы уберем, а то будет не очень приятно. Поворачивай голову вправо-влево. Давай. Ай. Фух. Что такое? Не знаю, не нравится. Подожди, оно должно пройти, и будет все хорошо. Ну, сейчас как будто чуть легче. Голова начинает кружиться. Фу, кислорода набрались, да, немножко. О, прям. Вот смотри, да? То есть мы сейчас я буду тебя держать вот здесь кое-чего, а ты будешь поворачивать голову вот сюда. Кое-чего. Держи. Кое-чего держу. Опа, поворачивай. И ровненько. Делай как упражнение. Болезнь какая-то есть? Да, но не сильно. Делай. Что у нас с болезненностью? Все в порядке. Делай, ты что, не отвлекайся. Это я всего лишь пытаюсь найти жесткую мышцу. Все, боль пошла? Ну да. Наклоняй голову. Ты поворачивал, теперь что голову наклоняешь вот сюда, вот, да? Наклоняешь. Вот в эту сторону. Ой, я даже не могу. Давай. Опа. Она как будто вот тут не дает мне что-то. Ай, мне так больно, что я готова сейчас
Я не знаю, что это. Выравнивай. О, И опять давай. аж вот тут заболело. Угу. Наклоняй. Слушай, тебе лоб не прижал? Нет. Ай, Угу. Давай еще мне несколько раз. прям злит это боль. Ай. Угу. Ну мега больно, 10. Попробуй сейчас наклониться. В эту сторону и в ту сторону. По Блин, ощущениям. что-то как? как будто бы что-то заблочено тут. Да. Вот здесь у тебя это плечо у тебя выше, чем вот это. И заблочено у тебя позвоночник. Вот эта часть. Попробуй сейчас наклониться. Куда? Вот сюда? Ну, в обе стороны. Как будто легче. Угу. Тяжелее. О, видишь, как получается? Запомнил, да? Отсыпаем. Еще раз так попробуй сделать. Теперь сюда тяжелее. Это легче. Вот, видишь, да, у нас с тобой откуда идет проблема. В душу залезли. Не, пока что еще нет. Душа у нас находится где? Да я знаю, но ощущение тоже неприятное. Сердце, да? Да. Не двигайся. Наклоняйся теперь в ту сторону. Наклоняйся. Ой. Угу. И еще. Давай. Что делать? Угу. И выпрямляться не забывай. Полностью выпрямляться. Полностью и поворачиваем плечики. О, вот до сюда. Вот так? Вот так. Вот. Ага. Давай. Ай. Я буду подруливать. Да, лучше так. Ой. Ай, блядь. Бля. Все-таки я нашел, да, ту точку. Ай. Что же делать? Семен такой есть. Больно пиздец. Легче становится вообще? Ну да, чуть-чуть так. Вокзал. «15»? Нет, Ну, уже хорошо. уже легче. Угу. Хорошо. Ослабляется тяжелее? Короче, когда? Ну, точная боль все равно есть. Конечно, есть. А. Ты годами ходил вот так вот, и тут решил вдруг, что сейчас за один день все пройдет? Ну, конечно, нет. Главное, чтобы на пользу пошло. Ну, ты сейчас станешь, посмотришь баланс. Ой-ой-ой. Горит? Ну да, подгорает. Давай кровненько. И сейчас попробуй опять же головой повернуть вправо-влево. Наклониться вправо-влево. Да, прям такое облегчение. Право-влево наклониться, это как... все, Наклон. все, у меня уже... Нет, шеей, пожалуйста. Простите, я не соображаю, доктор. Помогите. Туда или сюда. Помнишь свои блоки? Блоки? Ну, как тебе говоришь, по ощущениям? Вот как будто бы... А ты не тяни, да, плечика. Просто шею наклоняй. Помню ли я свои блоки? Да, помню. Как будто Сейчас бы как- вот тут вот не хватает. Еще хочется доработать. Вот. Хорошо. Что-то шеи. Толкай головой в руку. Толкай. Вот так вот. Ага, я поняла. Толкай. Это сколько у меня мощи есть? Шея вообще сильнее, чем ноги. Расслабь. Все, ничего страшного, да? Не было. Вот это было хорошечно. А что это хорошо? 3 раза повторяем. Толкай. Расслабь. Ага.
О. Угу. Толкай. Ну, расслабляй. Ой, чтобы ничего не случится. А что, тебе так никогда шея не клонилась? Нет. Ну, попробуй с блоками, как это сейчас. Ого, вообще другое ощущение. А давайте тут так сделаем. Расслабь. Ага. А здесь полегче, здесь тебе даже не надо этого делать. Ну, как будто бы все равно тянется. Конечно, тянется. Чувствую. Конечно, тянется. Толкай. Расслабь. О, ой. Ой. Ого, новая шея, что ли? Михаил Десна. Прикольно. Стало легче. Угу. Что вот если с этим вот регулярно поработать, тебе здесь станет легче. Угу. Вот эта часть у тебя, она Забита. сокращена. Она не забита, она сокращена из-за сколиоза. Угу. То есть позвоночник тебе не дает развернуться, наклониться как нормально. Из-за вот этих вот блоков. То есть все наши вот эти блоки, они у нас вызваны мышцами, связками. Так как это у нас с тобой поясничный отдел у нас с тобой регулирует органы пищеварения, органы малого таза. То есть как бы есть, возможно, какая-то необходимость проверить нас еще на том уровне. Есть какие-то проблемы или нет. Где? Органы да? пищеварения, да. То есть тонкий кишечник и органы малого таза. Угу. Ну, то есть мочевой, соответственно, матку с придатками. Угу. Вот, и пищеварение. Вообще ничего не страдаешь, изжог не бывает. Да, вроде, слава богу. УЗИ ты делал когда-нибудь какие-нибудь? Да, все. Камешки. Ну, с почками были моменты. Моменты были. Песок, что ли. Вот, и еще у нас с тобой есть тенденция к тому, что ты переразгибаешься. Здесь у нас с тобой надо животом работать. Да, как будто бы животик такой, типа. Угу. Из-за этого. Из-за этого. Надо вот так, да? Мы сейчас с тобой потренируемся. Наклоняйся. Помнишь, как мы наклонялись? Давай. Угу. Ну, с поддошечкой чуть-чуть получше, но все равно вот это еще у нас держится. Все, выпрямляйся. Гибкость хорошая, выпрямляйся. И у нас с тобой очень сильно торчит шейный седьмой позвоночник. Вот это, да? Сверху, самый верхний. Вот это вот. Вот это вот. А это вот всю жизнь так было. Конечно, всю жизнь, но так быть не должно. Он самый крупный. Давай-ка ты ручки вот здесь вот возьмешь замочек. Вот так. Да. Вдох. Выдох. О! Один был. Вот где-то здесь. Вот здесь замочек. Вот так? На затылке. Угу. Так, волосы. Тебя захватить. Расслабляй шею, расслабляй. Вдох. Вдох. Выдох. Ой. Нифига, как много захрустнуло. Сверху. Два. Расслабились. Ну что, человек почти здоров. Спасибо, доктор. Немножко занятий, желательно с хорошим инструктором, и вообще вот этот, даже сколиоз вот этот, он уберется. Класс. Формирование реберных дуг еще нету. Не знаю, что такое. Это когда из-за деформации начинают уже ребра разгибаться. Этого еще нет. Поэтому это все легко поправимо. Просто надо приложить это усилие, старание. И все. Все будет хорошо в этом плане. Спасибо. Че? Насчет каблучков подумать, стоит ли так часто на каблучках Нет, танцевать. не буду вообще. Я подумала.